как же сегодня было сложно встать. Проснуться было несложно, вот встать это... я час, наверное, да, я час с лишним валялась, даже больше, и сейчас уже 9:30, я так и не вышла на пробежку, потому что мы вчера легли спать, наверное, часа в 4, как-то так, не знаю, потерялся счет времени, причем часов до 4, вот как раз утра у нас орал телевизор. Ну, вроде как не очень громко, никто из соседей не стучал. Вот, я ушла в гостиную сделать разминку здесь, потому что Ангел еще спит, чтобы его не будить. И я очень надеюсь, что он будет спать, когда я вернусь, чтобы я его сама разбудила. Вот. Не хочу потом одна завтракать, не люблю одна завтракать. Ну, я это, конечно, каждый день делаю, но все равно, если есть возможность, надо использовать. Я решила сегодняшнего дня бегать в шортиках. Потому что, я не знаю, видно, не видно. У меня вот остается след от леггинсов. То, что леггинсами закрыто, не загорает, а нижняя часть загорает. И не хочу, чтобы у меня был такой загар все лето. Так что буду теперь в шортиках. Ну, в общем-то, сейчас сделаю разминочку и побегу. Фух, мы только что позавтракали. Целая гора. Причем вот это вот Ангела. Все остальное это мое. Потому что у меня завтрак это основной прием пищи. Вот. Очень хочется сейчас поваляться. А еще лучше поспать минут 15-20. Потому что спала я всего там часа 4-4,5. В общем, понятное дело, не выспалась, энергии у меня нет. Вот. Но не хочу ложиться сразу после еды, не очень это хорошо. Так что решила чем-нибудь себя занять, чтобы хотя бы минут 15 походить, подвигаться, и потом, может быть, лягу. Так что сейчас буду мыть посуду, мыть мультиварку, развешивать вещи. Кстати, у меня сейчас майка мокрая совершенно, потому что сегодня был забавный случай. Бегу я себе, бегу, чувствую, мне что-то по ногам брызгает. Думаю, странно. Ну, наверное, полив деревьев, хотя вроде как не официальная часть парка, то есть там полива такого нет специально устроенного. Там только если дождь вдруг пойдет, вот тогда повезло деревьям. В общем, капает и капает, капает и капает на ноги. Думаю, да что ж такое? Ну ладно. Свернула на другую дорогу, все равно капает. Так остановилась, не капает. Бегу, капает. Потом чувствую, спина намокает. Стала трогать спину и поняла, а я сумку, вот эту вот сумочку, я ее переворачиваю назад, чтобы она мне при беге не мешала. В общем, я до этого, буквально там за пару минут до этого, переходила на шаг, чтобы попить, и плохо закрыла бутылку. То есть я бежала, и она от движения выплескивалась все через эту плохо закрытую крышку, пробку. В общем, мне намочило всю спину и вот ноги. Ну, забавно было. Зато как освежает. Я в итоге убрала всю квартиру, помыла везде полы опять. И вообще лучше каждый день это делать, потому что пыль копится неимоверно. И очень сухой воздух. И все-таки влажная уборка, она помогает. Потом прилегла, пока этот гражданин по телефону говорил. И в итоге уснула. Я, наверное, ну не знаю, минут 30-40 я спала. Так очень-очень крепенько я уснула. Что он громко говорит, и мне это не мешало. Вот, и сейчас он едет домой, а я пошла проводить до метро. Зайду заодно в магазин и прогуляться, чтобы проснуться, потому что невозможно просто. Ну и комнату проветрить, пока меня нет, пока я там не дышу. Может налетит свежий ветерочек. А на улице очень-очень жарко. Прям хорошо так жарко. Не знаю, градуса 33, наверное, 34. Вот так вот. Идем. ¿Vas a hacer algo esta tarde? ¿Algo importante? No. No, lo digo porque como estás grabando, supongo que esta tarde harás algo. No. Мы спустились в метро, я тут провожаю его до поезда. Сейчас. 2 минуты. Qué susto, he mirado primero el lado derecho y digo, ¿dónde?
Как же жарко на улице. То есть, ну как бы, температура-то воздуха такая же, как и была последние, там, сколько-то, не знаю, неделю-полторы. Но только последнюю неделю-полторы ветерочек был прохладный, а теперь ветер как дыхание ада. Просто такой жаркий, обволакивает со всех сторон, пропекает со всех сторон. В общем, сходила я в магазин, сначала ахнула, потому что выглядит, как будто я набрала больше, чем хотела. Но на самом деле я шла по списку, и вне списка взяла только черешню, но я ее скорее просто забыла внести в список, потому что она это само собой разумеющаяся, я ее очень люблю. И грибов мне захотелось. Вот сейчас буду раскладывать. Пачка сухарей. Вот этого мне реально хватает на месяц, наверное. Сколько их штук-то? 80. Я ем, ну, по две в день в среднем. Ну да, на месяц. По 2-3. Вот. Нашла себе новые йогурты. Теперь не придется ходить далеко в Lidl, чтобы их брать. А вы знали, что в Испании молоко не портится? Если оно закрытое, то оно хранится без холодильника и по несколько месяцев. А, еще я взяла кое-что мимо списка. Что-то мне захотелось. Где эта прелесть? Надеюсь, не помялась. Малинка. Малинка. Дорогая, конечно, зараза. Но малинка. Это в Эстонии можно пойти в лес и набрать ее и наесться бесплатно. Тут нельзя. Не знаю, как на вкус, но пахнет, ну, очень по-малинистому, очень вкусно пахнет. Наткнулась на новые йогурты. Самые дешевые и самые лучшие. Один натуральный подслащенный с сахарозаменителем для десерта, так скажем. И один без всяких добавок заправлять салаты. Буду. Это Анхелу на случай, когда он ко мне приходит ужин. Нет, особо. Сам попросил. Это не я его тут гадостью кормлю. Сам попросил. И тоже ему. Пудинг шоколадный. Так, у меня... грибочки. В принципе, и все. Все, что взяла. Вот, ладно, сейчас разложу, поскольку уже голодная. Буду кушать вчерашние свои эти шарики, которые остались. Ой, чуть не уронила тарелку. Вот. Пообедаю. Посижу немножко, и тогда уже заниматься сегодня буду, тренироваться. Потому что уже голодная, и я не выдержу еще 1,5 часа без еды. У нас гремит. Дождя нет, но гремит конкретно. Я сначала думала, что мне показалось, но раза 3 я так думала, что мне показалось. Мало ли, что там грохануло. Может, машина проехала или еще что-нибудь. Но на 4-й тут так разгрохоталось, что сложно с чем-то спутать. Вот я жду, пойдет дождь, не пойдет дождь. Но облака не грозовые. Или грозовые? Ой. Ну так, серединка на половинку. Ветер поднялся, и уже такой прохладный. Не как из пасти дракона. Ой. Если пойдет дождь, то я пойду гулять. У нас тут такой ветруган поднялся. Почти штормовой. И такой свеженький достаточно. Не холодный, но дышать легко. Я все жду, а дождя все нет и нет. Ливанет, не ливанет, ливанет, не ливанет. Я на всякий случай свои вещи из кладовки вытащила, вдруг их ветром унесет, потому что такой ветер, конечно, сильный очень. Мне Анхел прислал ссылку с какого-то, в общем, официального источника, так скажем, что скоро я уже здесь 3 месяца. Да, скоро у меня уже 3 месяца здесь будет. То у меня была напоминалка, что надо воды попить. Вот. Чтобы проживать на территории не моей, так скажем, страны Евросоюза, мне нужно записаться в регистр какой-то там иностранцев. Он мне прислал ссылку, я начала читать. Но сейчас хочу потренироваться и потом уже буду
читать, потому что часам к 7, через полчасика где-то Роси придет, чтобы, ну не знаю, в общем, чтобы хотя бы полтренировки прошло до ее прихода. Вот. И у меня, естественно, руки-крюки. В общем, я сегодня, когда на кухне убирала, там на холодильник, на дверь холодильника вся утыкана магнитиками из разных стран. Вот. И я убирала и задела шваброй вот этот магнитик, у него отлетел вот этот вот лепесточек. И здесь половина надписи. Ну, как бы и вот здесь еще уголочек, но уголочек не видно, и, по-моему, я его даже выкинула. Вот, в общем, пыталась приклеить, учитывая, что у меня не клей, ничего такого нет, то приклеивала лаком для ногтей. И сзади все это еще лаком покрыла, чтобы получше держалось. Но, в принципе, если перевернуть, конечно, видно. Вот одна полоска здесь, вот вторая. Но в целом держится хорошо. Мне кажется, даже если он еще раз упадет, то у него отвалятся какие-нибудь другие лепестки, а не эти. Ну, я надеюсь, по крайней мере. В общем, в любом случае, получилось хорошо. Совсем незаметно, что тут... Ну, вот тут чуть-чуть заметно, да. Ну, я думаю, на это никто смотреть не будет. Да, у меня руки из попы. Или швабра. Оттуда же. В общем, сейчас прилеплю его обратно. Так, вот тут он был. Держится, как влитой. Вообще я не понимаю, зачем столько этих магнитов, потому что дверь даже от холодильника не открыть, постоянно что-нибудь отваливается. Постоянно просто. Вот, ладно, сейчас переоденусь. Буду тренировочку делать. Сегодня на ручки. На ручки и на пресс. Вот, увидимся. Ну что, сходила я в душ и готов мой перекус. Вот он, по времени, правда, уже ужин. Апельсинка, ягодки, черешни, где-то там черешня, вот она там спрятана с малинкой, йогурт, и захотелось мне очень сосисочку. Вот я ее сварила, буду кушать. Приятного аппетита! Я тут сидела, весь вечер разбирала эту почту. От всего спама нужно отписаться, чтобы он больше не приходил. Вот еще одну папку осталось. Все остальные уже разобрала. Села я сейчас типа ужинать, хотя время уже 1:00 ночи. Ну, без 20 час почти. Приготовила себе тут салатик, бутербродики с этим крем-сыром и чай. А настроение совсем пропало куда-то. Взяла и улетучилась просто. Не знаю, может из-за того, что за окном происходит, потому что там ветер такой очень холодный. Вообще, на улице ощущение осени. Поэтому и настроение такое пассивно-депрессивное сразу, потому что, не знаю, я люблю осень, но она на меня очень меланхолично влияет. Так что, вот. И ничего мне сейчас уже не хочется. Вообще. И думаю, что утром я не пойду никуда бегать. Буду спать дольше. Мне кажется, у меня организм измотан от того, что я не высыпаюсь. Вроде как бы ничего ж особо не делаю, но вот не высыпаюсь и сил нет. Так что буду завтра спать. Ладно, приятного аппетита и спокойной ночи.